Хочу показать вам современный город Волчанск. Или оттуда сейчас попасть. Я оттуда не. Ну, скажу, какие заходили, был один ландшафт, выходили, я вообще не узнал, блядь, ну. Даже те, что были, руины, вообще постирали. Просто постирали. Ну, говорю, как есть. Волчанские укрытия, блядь, не знаю, ну это если найдешь, где-нибудь подвал целый. Ну а так там нету укрытия, там тупо ну, руины одни. Ну, бля, это, например, было здание, его разбили, остались подвалы. Ну, целое, нормально, там что нормальные стены. Ну, все, говоря, а мы там, бля, живем и копаем где-то в сторону, делаем бойнички, откуда у вас стрелять. Так самое, блядь, не буду говорить, мы рыли на соседнюю позицию до да, пацанов. Там два, ну не мы же рыли, а там 30 метров, короче, бля. под землей рыли на соседнюю позицию, да. Зубила, молоточек, лопата, блядь. Бьем бойнички, бьем, блядь. Бля, пробиваем пол, чтобы ниже уйти, блядь, ну, чтобы от прилета его хоть спасало. Ну, вот так вот и жили там. И долбили, блядь, пидасов, блядь. Не пускали их. Говорю, как есть, блядь.